Давай зробимо так: от намалюємо, знаєш так, біч пакет для людей, в яких немає грошей, але хочеться їздити на класній тачки. От купляєш ти таку тачку за 20, 22, 23 доларів. В тебе нема лаве. Ти дзвониш кінтам, кажеш, братіки, позичте капусту, щоб можна було хоч щось поробити. По самим дешевим запчастинам. От як її можна зібрати по мінімалочки? От прям самі кончені бренди, які би ти ніколи не ставив. Я собирал такую машину, сам, ну, человек сам вів запчасти, самые-самые дешеві, которые тільки можно было. Понял. Тобі ж ми поміняли цепи, дві клапанки. А по чому цепи ставили? Я не помню, он привозил. Не, ну цепи более-менее нормальная. Да, наверное, по БГА. А клапанки совсем-совсем я даже такие фирмы не слышал никогда. сувен да? Да. что мы ему еще сделали масло стакан поменяли но ну, а, он тек у него а, допустим да, наверное да, да, с вас... не вику Понял, Вика, ты любишь. Да, <сёк> <как>? я <сёк> ну, <сёк> Так и что? Ну он ну, хоть езди, до сих пор Вика масло Сколько стакан. Сколько проехал, тысячу или две? Да какую тысячу он там по-любому меня... <сёк> поссался. Да ничего, он был у меня. Так, уже. так как подушки твои завибрируют. <сёк> ничего. Чесался. Подушки до сих пор не вибрируют, уже, блин, проехал 2000 километров. <сёк> смотри, смотри. знаешь почему? <сёк> Потому что ты не хочешь осознавать свою ошибку. Так какая ошибка там все четко? Четко где? Я вот сейчас вот запущу машину, дам тебе ключи, пойдем снимать. это идеально работает. это там, где ты ставишь хорошую запчасть и делаешь правильными руками. Да, вот правильными руками я сделал с плохой запчасти видишь, получилось. Какой плохой. Ну вику поставила нормально, я гоняю все четко. А давай тобой. так, а можем собрать я весь собрал... мотор на Вики? Легко. Вот отвечал, давай весь. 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 Вики. Вот тут бы собрал. А ты покупаешь себе кюшку, собираешь весь, весь мотор на Вики. Вот реально. Э, полуподдон, полуподон, э, цепи. Не, ну цепи по вики нету. А чё? Ну их нету, нет. я тебе закажу на завод. О, по заводской По вики соберу вообще. По заводской. Клапанки, вот я все на вики соберу. там, где кроссовки штопают. И продал. на рынке, вот туда тебя. Я соберу и продам. Маслостакан, вика, клапанки, вика, все на вики. Все на вики сколько клапанок у тебя потекло на АНД и на вики? Еще не одна. Ну что ты Не один на АНД потекла, но не на старом моторе, предыдущем, вот там клапанка. Один Один Раз в жизни а двухлитровое сколько потекло? видео снимал. По Вики реально я бы собрал весь мотор. Я не знаю, ну сколько Себе долго он бы ездил. Бы. И ездил бы, пока не стало бы все нахер. Я думаю месяц-два. Ни хрена, анатолий А чисто на продажу. Вот я тебе могу а вот сказать, чисто, блядь, на продажу. бывают клиенты, но нет у людей денег. Они привозят свои запчасти, да. ставим этот весь мотлок. Ну, ну не, не все, я согласен, что-то есть. а потом что у нас начинается, что-то стучит, что-то. Бывает. Стится. Ой, а гарантия будет? А бывает и есть. Ну тут такое, ну ну.